Уважаемые друзья, уважаемые коллеги, здравствуйте. Меня зовут Борис Филатов, я народный депутат Украины, член политического совета партии Украинское объединение патриотов. Во-первых, я хотел бы сказать спасибо Геннадию Корбану за то, что он в ситуации на выборах в 2005 избирательном округе принес жертву свою репутацию. В том числе для того, чтобы были сброшены маски, и был показан весь цинизм власти. Геннадий уже говорил о том, что это было его осознанное решение. Другими словами, он ценой своей репутации купил билет в цирк для всей страны, для того, чтобы страна смогла увидеть тех, кто находится на манеже, клоунов, дрессировщиков, так сказать, и гимнастов на батуте. Мы хотели бы сказать большое спасибо Петру Алексеевичу Порошенко и все запущены им репрессивной машине, медийной машине, машине циничной лжи, машине фальсификаций. Почему? Потому что фактически мы показали всей стране, что наша политическая партия, это единственная политическая партия, которая не вступает ни в какие договоренности с властью, ни кулуарные, ни публичные. У нас много друзей, много соратников, много симпатиков, в том числе и Верховной Рады, из различных уважаемых политических сил. Но, к сожалению, они входят либо в правящую коалицию, либо имеют по квоте министров, либо голосуют, когда это нужно и их об этом просят. Скажу вам так, что с нами невозможно договориться, и это самое большое наше политическое достижение. Мы еще раз убедились в том, что политическая программа нашей партии в основу которой положен тезис об отмене президентского поста правильная. В очередной раз президент Украины показал всей стране, что как только он попадает в здание на Банковой, он начинает заниматься узурпацией власти. Я говорил уже неоднократно о том, что Украина является страной, которая должна стремиться к парламентской республике. И эти выборы еще раз тому подтверждением, что мы были правы. Кроме этого, эти выборы еще раз подтвердили нашу принципиальную позицию о том, что на выборах должны бороться люди и идеи, а не гречка и деньги в конвертах. Мы против мажоритарки, мы за отзыв депутатов всех уровней, мы за снятие неприкосновенности, но каждый раз мы утверждаем и говорим везде, это заложено в нашу политическую программу, о том, что неприкосновенность должна быть снята со всех а не только с депутатов. Если господин Порошенко хочет для того, чтобы снять неприкосновенность депутатского корпуса, он в том числе должен внести добровольно закон об импичменте президента и о временных следственных комиссиях. Для того, чтобы были соответствующие механизмы политического баланса и для того, чтобы в стране не состоялся очередной Майдан. Почему? Потому что когда люди не видят возможности юридического отстранения президента от власти, они вынуждены менять власть насильственным путем. Поэтому я еще раз хочу подчеркнуть, что, как уже упомянул господин Корбан, были предложения, связанные с тем, чтобы он снялся с выборов. Вы можете просто зайти в Google и посмотреть, такие слухи распространялись не зря. И этому еще будет дана соответствующая э, оценка и будут даны соответствующие комментарии, пока мы с этим повременим. Господин Корбан намеренно не пошел ни на какие договоренности. За это мы ему благодарны. Мы благодарны ему за то, что он ценой собственной репутации сорвал маски. Маски сорваны со всех: с Петра Алексеевича, с правоохранительных органов, которые сотнями задерживали вчера людей просто за вот этот браслет. Только что мне поступила информация и она тоже уже документально подтверждена, о том, что экипажи работников милиции ездили в Чернигово по дворам и предупреждали людей о том, что участки заминированы и поэтому им туда не стоит идти. Фактически, как уже говорил господин Корбан, можно сравнить результаты. Невозможно, чтобы разрыв был в 4 раза между кандидатами, там, где они идут либо ноздря в ноздрю, либо превышают друг друга. То есть это однозначно говорит о массовых фальсификациях. Господин Корбан вправе принимать любое решение, признавать эти выборы, не признавать, идти в суд. Я могу сказать только так, что политическая партия наша была категорически против использования раздачи продуктовых наборов. Но, тем не менее, господин Корбан является нашим боевым побратимом. Он принял на себя этот моральный груз, и за это мы ему говорим спасибо. Вся страна убедилась о том, что мы единственная партия, которая не собирается вступать ни в какой сговор с режимом Порошенко и его камарилей. Вся страна убедилась в том, что ничего, к сожалению, не изменилось. И вся страна убедилась в том, какими методами может действовать власть, начиная от циничных манипуляций и заканчивая применением репрессивного аппарата. Мы идем дальше. На самом деле 15% это прекрасный рейтинг для города Чернигова. В городе Чернигове мы считаем, что у нас будет одна из наших основных, так сказать, площадок электоральных. Мы не бросим ни одного нашего человека. Все люди, которые пришли к нам в команду, и все люди, которые протянули нам руку, будут идти с нами дальше. Один за всех и все за одного. Спасибо. Ласка, я за да. Питание, Смотрите, Саакашвили Саакашвили я уже давал по этому поводу комментарий То есть на самом деле, опять же Я не страдаю склонностью, так сказать К мистическим совпадениям Но тем не менее, где-то нам и Боженька помогает И в том числе с господином Саакашвили Это были абсолютно две случайно, случайные встречи Первая встреча, он решил просто посмотреть Что происходит на площади И попался на агитатора господина Корбана Начал варить борщ После этого, естественно, на Ютубе появилось э, видеосообщение. Ну и все подумали о том, что он агитирует за господина Корбана. После этого господин Касакашвили поехал с господином Березенко прогуляться по э, Чернигову. Это была специальная технология. Э, они не пытались и не хотели обнародовать, исходя из своего чистоплюйства, э, эту схему. То есть они просто должны были гулять по городу за счет узнаваемости таким образом повышать рейтинг господину Березенко. После этого они должны были переместиться на Черниговский инвестиционный форум в музыкальной школе, на который собирали предпринимателей по звонку из областной государственной администрации. Но наши с ним дороги пересеклись. Вы видели этот ролик, у господина Саакашвили не выдержали нервы после того, как я ему сказал, что он потерял свою политическую репутацию, когда приехал в город Чернигов поддерживать господина Березенко. Я бы не хотел сейчас переходить в категорию оскорблений, накачанных ублюдков или там брыхливых мессий. Сейчас мы с господином Саакашвили переходим в строго юридическую плоскость. Когда я был заместителем областной государственной администрации в городе Днепропетровске, активисты, журналисты, в первую очередь украинская правда, засыпала нас постоянно запросами. То есть государственный служащий – это государственный служащий. Если он едет в город Чернигов, он должен объяснить, чего он едет. Если у него командировка, есть ли у него задание, что он тут делает. Поэтому господин Саакашвили, который везде декларирует о том, что он является реформатором, он является государственным служащим, человеком, который принял гражданство Украины, и он должен выполнять законы Украины и закон про государственную службу. Теперь господин Саакашвили будет каждый день получать депутатский запрос, и мы посмотрим, как он будет отвечать на депутатские запросы. Я хочу максимально наши отношения с господином Саакашвили формализовать в юридической плоскости. И посмотрим, кто в юридической плоскости из нас победит, а не в медийной плоскости бегания по пляжам с молотком. Спасибо.